на закат уйдем в новый рассвет. Там, где молится улица, верой правя завет. Всем привет! Выбрались с друзьями в поход. Сейчас дойдем до нашего шалаша, доделаем его, хвою накидаем, костер сделаем, покушаем. Ну, в общем, такое видео атмосферное получится. Лес, отдых. Приятного просмотра вам. Облаками спустившись с небес, чтобы помнила улица, чтобы равным был вес. Мамария, о, мамария, о, мамария, о. Пришли мы к шалашу. Вот здесь у нас костер был. В принципе, за все это время, сколько неделя прошла, как видите, крыша отлично работает, и стенки, ничего вниз не попало. Сейчас будем разжигать костер, сделаем вот эту стеночку, доделаем. И хорошо у нас здесь сразу заготовленные сухие дрова. Мы находимся в зимнем лесу, поэтому костер разводим при помощи розжига и спичек. А если у вас ничего нет под рукой, кроме огнева, можете добыть кору, бересту, вернее, с березой, и развести костер огневым. Леха положил ватные диски, пропитанные парафином. Горят около 6 минут. Помогают развести костер. Так, ребят, нам нужны, чтобы сделать стену, ветви хвои, поэтому иду искать, в принципе, достаточно большие ветки хвои. Короче, добыли хвою, все, сейчас будем обустраивать стенку, левую, крайнюю, и все, в принципе. Костер очень сложно разгорается, потому что ветки все-таки даже сухие, пропитанные влагой какой-то. Вот, поэтому костер вообще удержаться не может. Погнал искать. На случай, если костер не сможет разгореться, взял вот такую, сделал блиндажную свечу. Окопная блиндажная свеча, можно назвать как угодно. Горит хорошо, горит где-то часа 2. И в такую бобину от обычной лески рыболовной тоже закрутил картон, залил парафином, и все, в принципе, она сгорит, ее даже можно
не брать. Вместе с пластиком сгорает. И отлично. Держит все. Погнали. Кинем в костер. Все, пошла гореть. От парней слегка отдалился. Нашел. Ну, в принципе, пришел, точнее, на то же место. Потому что здесь, в принципе, нормальные ветки. Атмосфера, лес, свежий воздух. Что нужно еще для счастья? Больше никаких забот. Че, дрова принес? Ну да. А? Да, смотри. Давай. Изучил. Лех, ну красава, мог открыть получше. Я открыл, нормально. Накрой еще? Ты кто-то Я не после смогу. рук кажется. Чуть поработали, теперь решили перекусить слегка и дальше за работу примемся. Почти доделали стенку, осталось все чисто доделать и в принципе мы за этим и приходили, чисто отдохнуть и посидеть. Чай с собой не взяли, поэтому сейчас будем готовить его сами. Берем консерву, просто снимаем этикетку, находим молодую хвою, да или вообще просто любую, вот так кидаем ее. Все, собрали хвою. Дальше у нас тут на пленке, на стрейч пленке скопилась вода, поэтому делаем отверстие. Воды оказалось мало, потому что Леха в самом начале все слил с пленки, пришлось набирать снега. Сейчас будем растапливать снег и делать чай. Вода закипела, чай почти готов. Вода закипела, через 3 минуты можешь доставать. Достаем воду. Пусть настаивается 15 минут. Все, 15 минут пошли. Поработали с друзьями. Вот Леха отрубил березу, кусок березы. Дальше наша задача будет последующая: срубить еще такое полено и замкнуть круг, чтобы можно было с друзьями сидеть вокруг костра. Сейчас мы просто в завершении вот так открываем тунца, покушаем рыбные консервы и будем собираться домой. Тунец замерз, превратился в желе, поэтому сначала его согреем. Чуть-чуть, буквально на секунд 30. Все, в принципе, ролик подходит к концу. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Показали вам тут в этом ролике немножко такую лесную атмосферу, как у нас тут, какой у нас тут шалаш, как мы, в принципе, отдыхаем на выходных. Всем пока. Чем? Вскачем и убежим отсюда, туда смотря. А потом скажет, это пранк на камеру. Ты попался на кликбейт. Чай с собой не взяли, поэтому... Не, мы взяли ее. Не, стой. После Стой. следующей Да, кадре пофиг, чай да, пьем давайте, из ну. термоса.